вас такие замечательные игрушки, такая замечательная горящая елка, светящаяся. Конечно, мы сами ее наряжали, правда, ребята? Да. Да, мы вешали игрушки, развешивали мишуру, да, украшали наш класс. А вы дома родителям пришли, рассказали, что у вас такой интересный какой-то конкурс? И как вы рассказывали? Что рассказали? Рассказали, что у нас очень, очень красивый класс и самый прелестный из всех классов. Вот это награда! Такие слова, по-моему, дороже медалей. Совершенно верно, да? А что помогали вам родители делать дома? Что вы вместе с ними делали? Что делали дома? А какие игрушки вы делали? Я в этом видела дуб? Это мороза, снеговика. А где разукрашенные шишки? А где же вы собирали такие шишки? В лесу. Так вы еще и гулять? Сначала мы по грибам хотели пойти, а потом увидели шишки на елочку. Собрали шишки, да? Собрали шишки, раскрасили и сделали елочные украшения. А вот у вас сегодня и День Святого Николая, а скоро Новый год. А вы... 1 числа. Ой, все знаете. А какие подарки вы готовите своим родителям? Так, по секрету, если можно. Еще чуть-чуть и Новый год. Говорите. Открытку сделаю для детей. Да? Ну, вы... Ай, ладно, я вам все скажу. Давай. Я хочу сделать для мамы искусственные цветы, а для папы хочу сделать кораблик из ракушек. Ну, ты настоящий мастер, ты талантливый человек. Так, у тебя такие идеи серьезные, но от открытки тоже делать непросто. Что пожелаете всем деткам в сегодняшний день? И стоит такой... Шикарные просто елки, других нет слов. С Новым годом. Давайте по одному слову. Давайте, что? Счастье. Здоровье. Так, прекрасно. Что пожелаем? Много радости, давай. А желать нужно то, чего самому хочется. Что хочется? О, давай, Влад. Денег. Денег много. Хорошая учеба. Радости. Радости. Хорошая учеба. Очень хорошо, замечательно. Ты уже придумал? Потому что самое лучшее пожелание – это то, которое, то, о чем ты мечтаешь. То, чего тебе с мамой хочется. Так ты можешь поделиться? Любви. Вот, любви. Любви, да? Замечательно. Ну, еще. Поделки у вас великолепные. Вы замечательные. Вас сегодня тоже с праздником. Скажите громко. Спасибо!